Привет всем, это канал Кибай. Сегодня к нам привезли на ремонт ключ зажигания на Renault Duster 1. Ключ машину дистанционно открывает-закрывает. Видно, что моргает красная лампочка при нажатии на клавиши, и прибор пищит. При нажатии на данную клавишу ничего не происходит. Проблема здесь микровыключатель. Будем перепаивать кнопочку на плате, и дальше после ремонта при нажатии на клавишу машина будет уже дистанционно открывать-закрывать автомобиль. Мы уже перепаяли кнопочку. Теперь при нажатии на клавишу «Закрыть» срабатывает красный светодиод. Это говорит о том, что ключ отремонтирован. Если у вас такие же проблемы с вашими ключами зажигания на Renault, обращайтесь. Компания Кибай вам поможет.